Я люблю мистику и страшные истории, даже можно сказать обожаю. Часто смотрю фильмы ужасов, иногда участвую в хоррор-квестах и никогда не воспринимал ничего из этого всерьез. Но я никогда не думал, что подобное произойдет конкретно со мной. Уроки в тот день закончились поздно, и еще как назло надо было идти на вольную борьбу. Секция, конечно, интересная, но никак не в 7 часов вечера. Записался я туда сам, по желанию. Хотел научиться за себя постоять. Родители уехали на дачу, поэтому я был полностью предоставлен себе. В голову нередко закрадывалась мыслишка прогуляться кружок и пойти домой, но я все же решил отправиться на занятие. Оно закончилось в 8 часов, и поскольку была середина осени, на улице уже было темно. Погода капризничала еще с утра, небо было затянуто серыми облаками, которые закрывали солнце, а сейчас шел сильный дождь. Выругавшись, я отправился домой. Под ногами то и дело противно чавкала мокрая земля. Хлюпали по лужам мои некогда чистые кожаные ботинки, и на лицо с капюшона стекала струями вода. Мерзость. За это я и не люблю осень, и без того серый мрачный город, задыхающийся в собственных производственных отходах, становится еще угрюмее благодаря депрессиям погоды. Хотя это всегда казалось мне по-своему романтично. В воздухе витает некая атмосфера постапокалипсиса. Не знаю, как объяснить. На улицах никого, кругом сыро и пахнет мокрой травой. Иногда восхищаюсь этому, а иногда испытываю отвращение, но сейчас восхищаться было особо нечему. Редкие фонари освещали мокрый асфальт, отражаясь в лужах. В потемках было совсем ничего не видно, и я шел практически на ощупь. Когда я поравнялся с продуктовым, передо мной встал выбор. Либо идти в обход по узенькой улочке, прикрываясь от дождя густыми кронами деревьев, либо срезать через стадион. Это быстрее, но домой я приду промокший до нитки. Ливень усиливался, и я принял решение пройти через стадион. Тоненькая куртка едва ли защищала меня от мощных порывов ветра, и уж тем более от крупных дождевых капель. Подойдя к забору, я заметил кого-то на поле, кто-то неподвижно стоял, скрывшись за голыми черными ветками. Мне стало не по себе, по непонятной причине мои ноги и руки задрожали, а все попытки угомонить дрожь были напрасными. Я не заметил, как очутился на стадионе, он стоял так же и смотрел, как мне казалось, именно на меня. К горлу подкатился ком. На ватных ногах я поковылял к моей уже виднеющейся многоэтажке, держа незнакомца в поле зрения. Потом напряжение стало давить на меня с такой силой, что я ускорил шаг, а потом вовсе сорвался на бег. Взлетев по лестнице на 4-й этаж, я остановился. Что-то не так. На коврике перед дверью были отчетливо видны мокрые следы вперемешку с грязью и травой. Дрожащей рукой я достал ключ и очень медленно повернул его в замочной скважине. В квартире царил полумрак. Чувство беспокойства не покидало меня ни на минуту. Заварив себе чай, я наскоро слепил пару бутербродов. Я попытался отвлечься от произошедшего за компьютером. А почему, собственно, так переживаю? Это просто человек, укрывавшийся от дождя под деревом. Я себя просто накрутил. С такими мыслями я листал ленту интернета. Не знаю почему, но я очень не хотел засыпать. Сон меня клонило еще на секции. День сегодня выдался непростой, но я чуть ли не руками поддерживал ресницы, чтобы не уснуть. Мне было страшно. Я один, в большой трехкомнатной квартире, с кучей комнат и подсобных помещений на 4-м этаже, поэтому в случае чего я обречен. Мне уже 15, а я до сих пор не могу нормально находиться дома один. Скрип половицы, посторонние звуки из-под кровати, шум этажом выше – все это вызывает у меня паралич. Я замираю, задерживаю дыхание, вслушиваясь в притворную тишину дома. Но сон все-таки победил. Глаза начали сами слепаться. Выключив компьютер, я пошел спать. Как только выключатель в спальне щелкнул, квартира погрузилась во тьму. Часа в 2 ночи в дверь постучали. Не позвонили, не открыли ключом, а именно постучали. Я напрягся и, встав с кровати, направился к двери. Посмотрев в глазок, я обомлел. От моей двери на лестничный пролет, освещаемый мигающей лампой, кто-то быстро пробежал. Именно пробежал. Я видел сгорбленный силуэт. Я стоял, прикованный к дверному глазку, и наблюдал это безумие. Через несколько минут из-за угла лестницы медленно стала показываться тощая черная рука с длинными ногтями, а затем показалась и голова этой твари. Лысая, с черными провалами глазниц и бесформенной улыбкой до ушей, оно смотрело на меня, после чего стало медленно подходить к двери. Я стоял неподвижно, не в силах пошевелиться. Животный ужас не давал закричать, давил на грудь, затрудняя дыхание. Я увидел его полностью. Это старик, сгорбленный в лохмотьях, весь черный, как будто в саже. Бугристый позвоночник словно выпирал над спиной. Длинные пальцы крепко впивались в бетонный пол этажа.
Оно ползло к двери на четвереньках и скрылось из моего виду, когда подошло вплотную. Затем я услышал легкое постукивание и спёртое дыхание. На ватных ногах я попятился назад, все еще пребывая в состоянии шока. Стуки усиливались и в конечном итоге превратились в громкие удары. Затем я услышал невнятное бормотание, которое вскоре перешло на крики. Старик истошно вопил и толпился в дверь. Я схватил телефон и непослушными пальцами набрал 112. Вы позвонили в службу 112. Разговор записывается. Служба спасения, здравствуйте. Скорая полиция пожарная требуется вам. Я молчал, не в силах ничего из себя выдавить. Вы меня слышите? Что у вас происходит? Я только лишь поднес телефон к двери на вытянутой руке. Мы отследили ваш адрес, к вам уже едут. Пожалуйста, опишите ситуацию. Кто-то стучится в дверь. Это старик. Он кричит. Заорал я, поборов паралич мышц. Кто он? Нервно переспросил диспетчер. Старик. Как вас зовут? Андрей, приезжайте скорее. Полиция уже на вашей улице, назовите этаж. 4-й, быстрее, вашу мать, он дверь выбьет. Держите себя в руках, Андрей, помощь уже близко. О господи, что это? Андрей, что происходит? Ручка дергается, он открывает дверь. Полиция уже у квартиры. Нет, нет, нет. Я побежал в спальню и открыл окно. Андрей, где вы сейчас? Я спрыгну, я ему не достанусь. Андрей, полиция на вашем этаже, там никого нет. Пожалуйста, откройте сотрудникам дверь. Полиция, откройте двери. Последнее, что я видел, это стоящий в дверном проеме старик. Он расставил руки, как будто хотел меня обнять. А потом легкость, небывалая легкость. Быстро мелькающие окна, а потом тьма.